Ну что ж, вот и прошел долгожданный розыгрыш билета на чемпионат мира 2026 года. Сегодня он был разыгран. К сожалению, не оказалось того, кто выиграл, но мы ему дозвонились к нему, и он был оповещен и был, конечно же, очень рад. Очень рады за человека, который выиграл. Пусть классно съездит. Спасибо вам за такие дополнительные призы. Вопрос членам нашей комиссии. Пожалуйста, скажите, как все прошло? Ребенок был абсолютно независимым, объективным, поэтому я подтверждаю, что все было честно, прозрачно. Спасибо Hyundai Center, что вы проводите такие мероприятия. Мы еще раз поздравляем. Чемпионат мира 2026 год.